Красота и спокойствие. А начиналось все вот так. В гараже завалялись какие-то доски от старой кровати, а в мастерской уже лет 7 металлическое что-то. Доски от кровати попилили, фрезером обогнали. И кто-то мне говорил, что старая древесина приятно пахнет, с ней приятно работать. Вовсе нет, она ужасно воняет. Пистолетиком все досточки пристрелили, немножечко потанцевали, и лаунж-зона готова. Отдыхаем.